І у нас у гостях лікар-імунолог вищої категорії Людмила Гончарова. Доброго ранку Доброго Людмила. ранку. Влаштовуйте зручніше. Ми з вами будемо говорити про імунітет. Як головний помічник у боротьбі з різними захворюваннями, саме тому період заступ ми прагнемо його зміцнювати. До яких заходів дивиться наші наступні герої? Давайте просто зараз подивимося після сюжету. Розвіємо міфи з нашою гостею про зміцнення імунітету. Ця українська родина, як і більшість інших, про імунітет задумується взимку, коли віруси атакують. Мама Світлана імунітет, донюк підтримує імуномодуляторами. І коли тільки якийсь зачаток болезни, я віжу, одразу швидко в аптеку покупаємо лікарства. І в втічення 3-5 днів ми вже здорові. Бабуся валя аптечних засобів не визнає. Довіряє лише народним методам. Я і мед, калину, гарячий чайок. Молочко гаряче, а ще в арсеналі бабусі цибуля і часник. Ці овочі і дійсно мають гарну противірусну дію, але імунітет навряд чи зміцнять, оскільки імунітет це складна система, яка залежить від злагодженої роботи всього організму. Навіть одна безсонна ніч знижує імунітет. Тож, якщо ви регулярно не висипаєтеся, то ані пігулки, ані часник із цибулею не врятують. Отже, хороший сон перша умова для зміцнення імунітету. Наступна відмінне травлення, адже 80% клітин захисників живуть у шлунково-кишковому тракті. Відповідно, їжа, яку ми вживаємо, може або покращувати, або пригнічувати імунітет. Також частіше бувайте на свіжому повітрі, а особливо в сонячні дні. Саме сонячне світло комплексно впливає на імунну систему. Вітамін Д, який ми отримуємо разом із сонцем, сприяє відновленню клітин в зимовий період, коли сонця замало, додайте в свій раціон морську рибу, печінку, яйця та сметану. Ну ці продукти допомагають синтезувати вітамін Д. Отже, що шкодить нашому імунітету? Які симптоми свідчать про те, що імунна система слабка та які засоби дійсно допоможуть її зміцнити? Людмила? Ну от собственно, мама современная, быстро в аптеку за імуномодуляторами. Бабушка мід. Кто прав? Как правильно? Дійсно, природне ім э, імуномодулятори допомагають нам сохранітимунітелі все таки надобча в аптеку. Бесконтрольный прием препаратов, иммуномодуляторов категорически неприемлем. И поэтому, если маленький ребенок достаточно часто болеет, как мы видели по сюжету, это маленький ребенок, обязательно да. есть необходимость сделать иммунограмму с чувствительностью к иммуномодуляторам, посмотреть, в чем проблема, и только лишь после этого принимать препарат уже по рекомендации доктора. Не по личным ощущениям мамы, да? Нет, и не категорически нет. Ну, а бабушка, конечно, в принципе, ближе к истине. Единственное, что я бы хотела уточнить, что каждый продукт, он имеет в себе свои как положительные, так и отрицательные а свойства. давайте поговорим, у нас здесь много продуктов. Начнем, например, с чеснока. Я люблю его употреблять, потому что действительно верю в то, что он. Я верю в народную медицину. Он, если рейтинг составлять, давайте вот первое, второе, третье, четвертое, пятое место у нас здесь пять продуктов. Как правильно его употреблять, чтобы укрепить иммунитет? Я вам так да. скажу, что здесь все и здесь да. представленные продукты и, в принципе, все фрукты, ягоды и овощи, корень обладают иммуномодулирующими свойствами, потому что они содержат в себе витамины и минералы, то есть эти компоненты, и которые помогают нашей иммунной системе справиться с uh вирусной -huh. Заболеваниями, со свободными радикалами, потому что именно они выполняют эту роль mm -hmm. в организме. А также они включаются и ферментативные свойства организма и поэтому помогают немножечко организму справиться с той или иной ситуацией. Единственное, что может быть отрицательным в продукте, так это естественная непереносимость продукта личная. И здесь Только вы... это, потому что, например, про чеснок слышала, но, возможно, вы сейчас меня поправите, что людям-сердечникам чеснок лучше не употреблять, потому что он как-то влияет на сердце. Это правда или нет? А, дело в том, что если а. есть уже сердечно-сосудистые заболевания, поставлен диагноз, конечно же, уже есть изменения в организме, в самих сосудах, возможно, холестериновые бляшки, то есть отложение каких-то, либо предрасположенность к атеросклерозу. Да, и мы можем с помощью чеснока просто угу. ускорить... Ситуацию, вызвать Если говорить о природных иммуностимуляторах, это надо делать как профилактику, либо вот я уже чувствую, что я заболела, и мне надо быстро-быстро-быстро и хрен, и чеснок, и луки, и лайми, и лимоны, и яблоко, все вместе, что будет? Как правило, да. если это даже ребенок, то дети всегда очень хорошо чувствуют, что им нужно. И если это те же там тоже молоко, да, то, то желательно, чтобы это молоко было козье, потому что оно сходно по белку с грудным молоком материнским. Оно содержит активную форму витамина группы В12, который участвует в кровотворении, в пищеварительном, в улучшении ферментов пищеварительной системы, и поэтому очень хорошим обладает иммуномодулирующим свойством, да. Это уже в тот то период. Как Ребенок заболел или как, расскажите. Или просто, давайте. Это может быть профилактически, если ребенок это хочет, да. То есть те же ягоды, фрукты, можно делать смузи, можно делать различные uh -huh. смеси клюквы, да, тоже там вот калины, а, с, да, да я... как бы вот там да. с побегами сельдерея и так далее. То есть немножечко лимона, чтобы это было вкусно. Людмила, расскажите, да. пожалуйста, как понять, что иммунитет ослаблен? Несколько слов для всех мам. На если, что стоит обратить внимание? Если это ребенок, то ребенок становится беспокойным, плаксивым. А, то есть это отражается в поведенческой реакции, нарушается сон. Если это человек, то э, утомляемость, возможно, какие-то головные боли, опять-таки нарушение uh -huh. сна. Я но так чаще... понимаю, обязательно надо хорошо гулять на улице, свежий воздух, хорошо спать, хорошо питаться, следить за здоровьем и все мы будем здоровы. Да, это очень хорошо, но не всегда так получается, поэтому желательно сделать э, анализы и прийти к доктору и не бояться этого. Спасибо большое количество быть здоровыми времени. обязательно будем, пусть у нас всегда все получится. Я нагадаю в гостях у студии снеданку была лекарь-иммунолог высшей категории Людмила Гончарова. Дякуємо вам за разговор. Дякую. Снеданок триває.